До мене в процесі прийому особистим питанням зайшли представники правого сектора з проханням провести зустріч міського голови з заступником 14 липня о 14-й годині дня. Питання, які будуть обговорюватися, мені невідомі, але я думаю, що ті питання, які кожного разу підіймаються на наших зустрічах або просто у поданні на мою адресу. Так я розумію? Питання життєдіяльності міста, скажімо так. На сьогоднішній день є вимога від Валерія Олександровича Капралова, щоб присутні були на цій зустрічі тільки представники. Распросить свою, свою вимогу. Я прошу прощення. Діло в тому, що якщо така ситуація вже пройшла, і сьогодні ті е, політичні партії, громадські організації, які протестують і у которых є дійсно конкретні. и э, предложения по решению проблем городских, именно жизнедеятельности города, вы правильно сказали, у нас нет никаких личных претензий, никаких личных вопросов и требований личных. У нас единственное, мы хотели, чтобы э, читатели, жители города через наши СМИ, через наше телевидение услышали, э, какие есть вопросы нерешенные в городе, значит, каким образом ваши заместители, то есть ваша команда, значит, их пытается решить и предлагает решить и как альтернативу, чтобы мы могли предложить и как мы видим. То есть та часть, которая, скажем, э, ну, где-то не согласна со многими решениями сегодня сессии исполком. Вот всего лишь на всего, что мы хотели, для того, чтобы не было все-таки вот этой разрозненности. Значит, э, формат, который сегодня э, я вижу, значит, это продолжение встречи э, ОБСЕ которая в итоге привела к перепалкам, личным обидам, оскорблениям. Ну, я считаю, что это недопустимо. Поэтому мы хотели как-то все-таки в маленьком кругу, но в присутствии прессы, вот, обсудить именно эти вопросы. Они были бы полезны и нам, и вам, и людям. Поэтому, чтобы не сбивать людей, вы с людьми оставайтесь обсудить те вопросы, которые вы планировали, раз вы их собрали, но кто-то приглашал с какой-то целью. А нам назначите другой день. Я думаю, что мы долго не, считаем, не будем. Люди, не мы не, не считаем, что мы избранные не люди. Не мы не люди. Не мы не считаем, Людмила можете... <coughs> Григорьевна, мы считаем, что мы идем с конкретной программой, мы идем с конкретными предложениями. Мы выходили с предложением, чтобы вы и исполком ваш ушли в отставку. Те люди, которые здесь присутствуют, они нас не поддерживают. Они думают совсем по-другому. Они считают, что в городе все хорошо. Но город состоит не из одной мысли и не из одного мнения. Есть разные. И может наша ошибочная, может ваша ошибочная. Вот что мы хотели, больше ничего. Но как жители города мы имеем право на то, чтобы вы с нами встретились. Потому что у меня есть приемы как жители города, у меня есть приемы личные. Мы мы для этого задали вам вопрос один раз э, в апреле месяце. Значит, готовы вы встретиться с партиями и общественными организациями, которые протестуют под исполкомом? Мы не закончили свой протест. Вы нам сказали, да, я готова встретиться значит, со своими заместителями во второй декаде мая. У нас это записано, вы дали нам надежду на то, что все-таки мы можем о чем-то договориться. Прошел май, прошел июнь. В июле месяце мы уже пришли к вам спросить все-таки дату и настоять на встрече. Мы настояли. В итоге вы пригласили ну, людей, уважаемых нашего города, ну, все нормальные люди. И это здесь собрались нормальные люди. Нам тоже есть о чем с, ним, с ними поговорить. Но данный формат встречи не предусматривает еще другие какие-то общественные организации. Поэтому пришли только мы. Вопросы, которые мы рассматриваем, вы правильно сказали. Ни одного личного. Вопрос воды, вопрос тарифов, вопрос энергоэффективности, вопрос инвестиций, вопрос рынков, вопрос парка, вопрос Грушевского. Я бы все обсуждайте, уважаемые, пожалуйста. Владимир Анатольевич. Значит, Владимир Анатольевич, Значит, поэтому обсуждайте, кто против. Я же не против. Но тот формат, о котором мы хотели поговорить, значит, каждому дать по одной минуте, ребята, ОБСЕ уже было. Было два раза. До чего договорились? Вышли с матами на друг друга. Но никому это не надо. Есть конкретные предложения. Кто сегодня по горводоканалу из вас принес конкретную программу? Поднимите руки. А, принесли... а мы принесли конкретные предложения, каким образом уменьшить себестоимость в нашей воды и Я вас очень прекрасно понимаю. Вы хотите если вы считаете, что люди меня, должны пить воду только в предвыборную кампанию, это не предвыборная кампания. Мы, а мы от вас ждали каких-то движений, начиная с Майдана Киева. Значит, вы, вы единственное, вы, что ответили, могу, вы ответили, что вы здесь избраны народом, закона и будете свой срок до конца. Мы не согласны, потому что мы говорим, что простите, вы на сегодняшний день живете обманом. Вы обманываете нас, вы обманываете людей, вы обманываете своих подчиненных. Мы не хотим этого. Мы хотим, чтобы вы сказали, стоп, я больше не буду обманывать. Давайте по-честному. Почему мы по-честному не, не можем не поговорить? Что-что? Вы моральное право имеете? Вам? Да, конечно. Это Людмила Григорьевна, я взял бумаги, которые, которые подтверждают Людмила то, что вы обманываете землю. людей города. Никак... И вот... Все, что я делаю, я делаю не в личных целях. Запомните это. В отличие от вас, когда вы Людмила занимали Библия. этот пост. Людмила Григорьевна, ничего не имею против. Я просто покажу людям те письма, которых вы обманываете. І не закони. Покажіть, покажіть, Все показуєте. Все показуєте. Вот одно із писем, где ви пишете. Я міський голова міста Паровомайська, драмашка, повідомляю, що у відповідності частини 2 статті 32 Конституції України не допускається збирання, зберігання, користування та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди. Ви пишете, що ви не даєте. данные о себе, потому что имеете право защититься этой статьей Конституции. Но, согласно закону о госслужащем, вы обязаны свою декларацию публично опубликовать для всех. Все свои данные мы к вам обратились в письменной форме, в которой вы в письменной форме нам отказались. По Я до конца дочитал. З огляду Нет. на зазначене, виходячи з положення статті 32 конституції України та закону України про захист персональних даних, володе, е, володілець персональних даних має законні підстави не надавати запитувану інформацію конкретно вам. Я, Я такой делал же делал гражданин, как и все. На сайте, в газете. Я вам и еще раз говорю, СИП, вы, как госслужащий не имеете права... Не цепляйтесь не, это, это не слова. Это это вы обман. Будете... Это не вы не на прошлой встрече с ОБСЕ, когда вам сделал, э, будем говорить так, предприниматель Владимир, Владимир Бойко, заявление большое... о том, что 120 тысяч гривен вы выделили господину музыки, на уборку кладбища. И это были нарушения. Вы сказали, что такого не было Нет, в акте. Потому что там через а вам... было. Вознесенская, Каменного А я вам, а стола, а я вам говорю, что эти деньги были выделены предпринимателю музыки. На уборку. Он занимается сегодня все кладбища обслуживания. Эти э... деньги были выделены не мной, а депутатским корпусом. при формировании бюджета. Депутатский... Не надо искать Мы не будем объяснять. Мы вас попросили Значит, чтобы встретиться и поговорить о проблемах города и путях их решения. Простите, но водой пользуюсь я дома, городской. Я не могу сделать свой личный горводоканал. И не могу себе купить очистную машину, которая бы чистила на мой дом. Это очень дорого. Для меня. Поэтому простите, простите. Значит, это надо делать все вместе. И если у нас есть предложения, ну вы хотя бы их выслушали. Могли бы сказать прессе, что данные предложения глупые, не соответствующие сегодняшнему дню, значит, отсталые. И ну как-то нас осадить немножечко. Но вы же даже не даете нам высказаться, вы не даете нам сказать людям, как, как можно жить и как в нашем городе можно построить. Вот и все. В чем проблема? В чем проблема вы Поэтому, Людмила Григорьевна, мы надеемся, что вы назначите время в ближайшие дни, и мы встретимся а в том то есть, формате с именно с протестующими, с которыми мы должны встретиться. Если вы отказываетесь, так и сожите, мы будем считать, могу... что а, это просто нет, с вашей стороны трусость чтобы вы не липо, показать вы некомпетентность вы вашей липо. команды, вы ваших заместителей, которые не смогут компетентно ответить ни на Но один вопрос. А при чем здесь вы я? Вы У нас вы пришли вы люди компетентные. Пришли а что вы переходите на личность? Все, все это, говорили, говорили, и все вы все вы это Я просто говорю от их имени. Простите. Ну по водоканалу можно говорить? Ну пожалуйста, пожалуйста говорите. Поэтому можете обсуждать. Я считаю а наоборот. При всех, чтобы не было никого, потом никого, никого не конечно, то показаться Получается. Просто. просто смотрите, когда я просто приезжу к Александровича в данной ситуации и, и, и тоже, и сделаю то же самое, что и он через две минуты. Просто уже две минуты. Когда у вас формат встречи, для того, чтобы это была дискуссия на уровне вопрос-ответ-предложение, должны были быть люди, то есть были, даже были быть вы, ваши заместители вашей команды, люди, которые будут задавать вопросы. То есть мы готовимся готовим с, с людей с вопросами, вы готовите ваших заместителей. Получилось, что здесь собрались люди. Я, я, я не буду, если это дискуссия бы. Уже что это был бы зал, мы сели бы на какой то ну там, того был бы зал, мы сели бы, вот, как, как, сцена, да, выступали, шесть человек, остальные просто сидели. Я не против даже, чтобы они присутствовали. Вопрос в том, что сейчас будет закидон в мою сторону сразу же от, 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 людей. Я не знаю, то есть, как бы, каково они представляют, чьи интересы представляют, но я, допустим, ну, по информации, которую я уже я, я получил от Валерия Александровича, я задал один блок вопросов, прорабатывал, чтобы просто людям, которые могут на него ответить. Шляпи. И допустим или прокомментировать Я хочу чтобы эти вопросы задать. Ну, задай, ну, вот, не продай, не продай, в данном продай, формате. Извините продай. до свидания. До свидания. Я поддерживаю до, до свидания. До свидания. До свидания. Любопытно, где, ну, вопросы безусловно классные подняты. Все думаю хотят, чтобы у нас в городе нормальная жизнь была. Непонятно, только когда в Раду э, приглашали на встречи, и многие об этом знали. По сути, то же самое, общественность города для того, чтобы собралась э, каждый, кто представлял свои общественные организации. Почему туда не прийти, не там и там не обсудить? Очень странно э, то, что Валерий Александрович берет на себя смело говорить, что только он вы, это да, поддерживает, а все, что представляет? Не какие мы, силы представляют? Вот вот вы договаривались с нами. Какие силы? Политические, романские, романские. А какие? Скажите. Для начала вы представьте. Мы, например, если принадлежности Подождите, подождите. Вы а вы, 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 знаете, я вы вас вспомнил, первый я раз в жизни не бачу. Загали. Есть... Вот представьте для почат. Я ну, я Сейчас я просто я еще раз объясню русскими словами, что я говорил Валерий. Есть громадские организации и партии, которые акцию протеста устроили. Вот они хотели встретиться. И именно по этим вопросам задать вам вопросы абсолютно в конструктивном плане. То есть спросить, как можно сделать. И именно в этом узком кругу обсудить именно те вопросы, которые люди отстаивали тут ну, на протяжении полгода. Вот, вот так должна была быть по мнению Валерия а Почему бы вам не подтянуть еще громадские организации, не подтянуть в себе? Так ладно, со... да, не, а так почему? Не себе, вы понимаете, да, кто... мы в Европу пикетуем, а миспи, не конком. Вы что, а не бачите Не плачете. А где вы? Вы живете где? В месте или где? В Мисте живу. Да вы плачете у меня. И в року, снова нового року идет пикетувание. Вопрос был именно... Вы так не пикетуете вот за сами бачите. себя, Вопрос понимаете? а вот здесь собрались люди, которые действительно болеют интересами города. И мы не Вам. А ми вас підтримуємо! Скажіть мені, будь ласка, Коли була Крим, забирали, була угроза сепаратизму. Де ви були? В місті, ви громадська організація. Де ви були? Чому був тут Андрій я... я про вас, хлопці, я про можна, вас, я... будь ласка, я... ну, про вас, будь ласка, не треба. У мене є відео, шановні, да? з моста. Ви мене пам'ятаєте, відео на мостах червоно чорний Давайте я вас не буду пан, зараз про вас взагалі згадувати.

Вы признали, вы тут были все. Подожди, ты ты шамару, ты войны, ты я это, были. это вы, Подождите секундочку. хоть, одного, хоть одно, покажите пальцем, до да кого? Вот Послушай, один... вы сказали, что Кто? Кто? Да, кто? Кукуруза, Драмашка, Соцкий, Масякин. Вот в этом уверены? Круглов, вы, круглов, вообще вы, вы показали на сторону. Да. Где вы, кого вы... Вам рассказать да. 12 лет, показать видео, где вы тут сидите, в темном кабинете? Ви хто? Я хто? Шановний. А я хто? А ви нас там? Вони є в інтернеті, де ви тут у нас з віртутами вивозили. Де ви з вікрутами вивозили? Хто був головою в кампанії? Хто був? Ну то запитайте себе. И в 2012 году, во-первых, были круглом баллотировался. И Травянка баллотировалась, а хоть и был круглом, сынок. И председателем он был, извините, мы Какой Какую партию представляете? Членом выборщей кто был у Травянка? Кто не треба Кто был? Покажите хоть одного тут присутнего члена комиссии. Я все не знаю. Да. Оценка вашей деятельности в избирательной кампании 0,2%. 0,02%. Это поддержка населения вот этой вот партии, которая Сейчас... Придут люди, которые совершенно другую позицию снимают. Мы же все друг друга знают. Мы, мы не... принимаем позицию, то, что мы жители города. Да. И все вопросы, которые он озвучил, мы могли сегодня совместно рассмотреть, нет. обсудить, договориться, решить что-то. Да действительно, хорошо, не предлагает формат. Хорошо, предлагает. Мы его заслушаем, обсудим. И поддержим, если надо, сто процентов. Но сказать, что кто-то бяка, кто-то кака, извините, некрасиво это. Некрасиво. Понимаете, получилось, это не плевок драмашки, это плевок на нас, на всех, которые пришли сюда. И, и, и чистота воды нас беспокоит, и благоустрей беспокоит нас вместе, все беспокоит вместе. і не сказати, що тільки займається група людей. Паршиво це так говорити. Ну, то подобна компанія, к сожалению. Ні, ну так виборна, не ну выборна, виборна. Виборна починається і кінчається, а жити нам буде. Закона ще немає. Проблема ну, <проблемі> остаются. Проблема остаются. Компания уже еще. Ну, Людмила Григорьевна правильно начала сегодняшнюю дискуссию. Вы пришли ко мне с вопросами, которые уже задаете мне на протяжении там, полугода. Года, пол, полутора лет. То есть представьте себе, мы задаем эти вопросы на протяжении полутора лет. Какой результат? Какие результаты? Что мы говорим? Мы работаем! знаете, я, дол я долго, вообще думал, я вот хотел составить какое-то письмо там, да, чтобы красиво это все рассказать, э -э как-то вам объяснить, да, что вообще происходит. Да Мы я не хочу с вами понимать, себя вести как-то нормально, тихо, понимаете? После поездки в Японию. Власть! Бандосы, прокуратура и милиция это одно ОПГ. Его правый сектор тоже. был. Правый сектор, попрошу заметить. Камеру ты ее не включил, включи сначала. Да ты включи камеру. Ну так слава Богу. А вы вот здесь пришли сюда, чтобы сняться на камеру снова для и выставить... И выставить вас такими, как вы есть, которые ни хрена в этом городе не делают. Вот убьем мы дерьмовые. По дорогам ездим мы дерьмовым. Взятки в больнице, в роддоме мы платим. Взятки в школах. Добровильные внески. да мы их платим, мы за все платим. Вы держите народ как стадо свиней, понимаете? Вы врете, вы пользуетесь законом как дышло, вы, их, вы тот закон поворачиваете в ту сторону абсолютно, куда вам выгодно. И а, не люди. Давай вернем Советский Союз и не будем платить. Сераху, это два Советских Союза я остальное. Наша сельоза почалась корупція. Там не букуруза! Дорогу, коли ми будемо е, лагодити мі... перед виборами! Ні? Отже, я заявляю це на всю Україну, весь Первомайськ, перед усіма е, телекамерами і ЗМІ. Е, не всі люди. Я на деяких не буду дивитися, тому що знаю їх добре і в принципі це нормальні люди. Але...